Buongiorno a tutti, informiamo tutti i nostri ospiti di lingua italiana sbarcanti nei porti di Palermo, Civitavecchia e Samona che alle ore 11:45, tra pochissimo, tra pochi minuti, presso il Colosseo con 6, 7, 8, il vostro direttore di crociera Max vi aspetta per un'importante riunione informativa sulle modalità di sbarco, le etichette bagagli, il transfer e il pagamento. Una sorpresa speciale da parte del nostro equipaggio. Ancora una volta alle ore 11:45 tra pochissimo presso il Colosseo le 6, 7, 8. Guarda che sensazione fa qua, vedere tutti in 90.
Я там просто не был. Ну, свадьбу люди справляют, видите? Типа я тебя снимаю. Типа я снимаю Ильяса. Смотрите, как красиво тут. Какое все зелененько. Это я вот такая там вылезла. Надо раздеться. Раздеться, жарко уже. Что, хотели записаться, что ли? Смотрите, я взяла осьминога. Это осьминог. Это рыба. И супчик. I like this and this. I like meat. Вот это сливки, смотрите. Соответственно, для в каком зале? А где фрукты? В этом или в том? В нашем. Они в другом, да? Смотрите, Там, какая там, штучка. Вкусняшка. Там впереди такой остров, не знаю, видно, не видно. Вот там вот он впереди. И там такая какая-то теплоход, не знаю, что-то паром, что ли, какой-то идет. Посмотрите, чаек нету. Они только у берега там летали. Боже, как мы наелись. Слушайте, итальянская еда такая вкусная. Так все вкусно. Ну вообще все вкусно. Ни одного блюда не было, чтобы было невкусно. Тут надо еще, конечно, их макароны попробовать. Я еще пока до них не дошла.